поздно уже метаться. О! А вы видите, машина стоит. Ну да, такое у нас государство, еще и штраф оплачивает, еще и с комиссией. Двойная выгода. Оба-на! Что натворила? Ты на тормоз? Как, все нормально? Да нормально, я на поезде. Что это, блядь, такое? Да еб твою мать, нихуй, ты че? Да, вообще. Никого нет. А какая разница? Ну потому что. Вы встать работы. Ага. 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 Пойди, а то порвется. Началось. Они бы две машины зацепили. Мне кажется, вряд ли он вытянет ее. Их там что-то две собралось.
Какая красота. Ну, как говорил, Мерседес лучше, блядь. Машина пускает. Все машины пускают. Кольца, блядь, пускают. Бум. Огонь, машина, ёп. Огонь, пацаны. Ну, давай, кольцо выйду. Оп, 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 пошло, пошло. Итак. Это обращение к тому пидорасу, который спиздил у меня дворник. Чтоб у тебя, сука, гандон член отвалился. Потом ты его сожрал, нахуй, высрал и еще раз сожрал, сука. Пиздец, как так ехать, блядь? Еще и по пробкам еще в этот снег. Нельзя было их там вчера спиздить? Еще и, блядь, за двушку дворники. Гандон, блядь. Слов нет одни маты. Смелый Паджеро. Залазь. Убегайте все с дороги. Убегайте с дороги. Лезьте через этот брусвер. Перелазьте лучше туда. Ну его нафиг. Запросто. Сейчас, если не зайдет, все. Блин, а не дай бог тебе палки. Уйди! Щемись! Ну, уйди, Сань! Не дурак! Только Иван! Нету больше автобуса. Блять, ебанутая сука! Кобыла, блять! Ты чё вообще охуела, блять? Да назад едь, господи, боже мой. Теперь она уже боится врезаться. Это баба была, я так и подумала. Которая первый раз села за руль. Машина копила, блин. Я ее восклицательные знаки. Сейчас это боится. Сейчас еще, блин, ну так я и думала. Нет, да. Слушай, пипец. Разбила машину человеку. Больная, что ли? Надолго. Так свалить сейчас, смотри. Болезнь, по-моему. Либо пьяная, либо чуть.